Bu şahane ortamı neye borçluyuz Eşref Bey? Barıştık ya. Beylik beylik laflar ediyordun. Ne değişti? Sensiz kalamayacağımı anladım. Kolye, küpe. Üstünde taşıyabileceğim bir şey yani. Hayır, neden? Bana hediye etmişti bir kolye. İçinde dinleme cihazı varmış. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer sana bir şey hediye ediyorsa... Beğendin mi? Senden bir şey rica edeceğim. Söyle. Hiçbir zaman bu kolyeyi çıkarmayacaksın. Söz. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на мой канал. Не забудьте подписаться, чтобы получать уведомления о новых видео. Nissan преследует Эшрефа и пытается оправдаться, но его сильная обида не позволяет ему услышать ни слова, и на этот раз Эшреф окончательно сдается. Даже не глядя Ниссану в глаза, он просто говорит: «Да будет чист твой путь», и уходит. Эти слова нанесут Ниссану рану, которую будет трудно залечить. Сколько бы раз Ниссан не пытался дозвониться, Эшреф не отвечает, и каждый звонок лишь усиливает мучительную боль. Тем временем похищение матери Чикдема, прокурора Сельмы, ускоряет развитие событий, и Чикдем готова даже рискнуть жизнью, чтобы спасти свою мать. Грязные сделки, которые она заключила с Кадиром, будут иметь еще более серьезные последствия, и решение Чикдем расстрелять всех мужчин пойдет на пользу Кадиру. Полное бездействие прокурора Сельмы будет одновременно шокирующим и разочаровывающим, в то время как Чикдем будет пытаться смириться с безразличием матери и жить с этим бременем. Эшреф никогда не сможет оглянуться назад на Ниссан и попытается утопить свою тревогу в алкоголе. При поддержке Мюслюма, Фарука и Гурдала он будет пить и заглушать свои печали, но сколько бы он ни пил, голос и взгляд Ниссан останутся в памяти Эшрефа. Тем временем Эрмак и Ганджа будут пытаться помочь Ниссан, но когда Ниссан охвачена приступом ревности, она потеряет контроль над своим гневом, и этот гнев приведет к катастрофе, достигнув точки невозврата. Грязные делишки Динчера с русскими будут полностью раскрыты, и Эшреф со своими людьми ворвутся в отель, угрожая как русским, так и Динчеру. Избиение Эшрефом российского лидера и его падение на землю станут для Динчера похоронным звоном, и Динчер запустит грандиозный план мести за это нападение. Тем временем смерть Фольи полностью перевернет серию. Ниссан найдет флешку, которую Фолья дала ей перед смертью, и будет бороться без сна до рассвета, чтобы раскрыть правду, скрытую на ней. На флешке будут обнаружены кадры предполагаемой схемы отмывания денег Динчера с помощью русских, а также записи похищений и записи телефонных разговоров. Однако, поскольку большинство файлов зашифрованы, Ниссан не сможет сразу сделать выводы и будет полон решимости пойти на значительный риск, чтобы их расшифровать. Тем временем Эшреф столкнется с масштабным заговором, устроенным Кадиром и русскими. Будут подготовлены поддельные документы, обличающие Эшрефа в серьезном преступлении, и полиция будет идти по его следу. Машину расстреляют, и Эшрефа подставят в стрельбе. Эшреф будет вынужден скрываться, и все будут держаться от него подальше. Эта ситуация также разделит друзей Эшрефа, и Фарук, Мюслюм и Гурдаль будут настаивать на том, чтобы Ниссан исчез из жизни Эшрефа. Тем временем произойдет самый важный поворотный момент. Информатором, в котором они подозревали Ниссана, окажется Салиха, и предоставленная ею информация приведет к утечке информации об операции. Невиновность Ниссана будет раскрыта, и Эшреф будет опустошен этой правдой. Не в силах бороться со своим сердцем, Эшреф не сможет вынести бремя потери Ниссана и испытает величайшее сожаление в своей жизни. Наконец Эшреф отправится к Хыдер-бабе и, подавленный, попытается рассказать ему всю правду. Хыдер-баба обратится к нему с великой мудростью и скажет, что Ниссан был безумно влюблен в Эшрефа. Эти слова погасят огонь ненависти в Эшрефе, и на его месте возникнет глубокое чувство вины. Эшреф теперь будет уверен, что ничто не закончится, пока он не узнает правду. Аниса тоже не сдастся. Используя улики, полученные с флешки, она попытается доказать, что Динчер убил Фолью, и будет бороться за спасение Эшрефа. Она даже рискнет жизнью на этом пути, но не отступит. Эшреф и Ниссан будут казаться разлученными, но на самом деле они никогда не отпустят друг друга. В этой серии начнется раскрытие самой суровой цены за любовь, предательство и правду.
Любовь и доверие подвергнутся испытанию, и после этой бури любовь и Шрефа и Ниссана окрепнет, а не рухнет, но цена будет высокой. На этом мы завершаем очередной анализ. Вы можете поделиться своим мнением в комментариях. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы не пропустить новые видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.